Спасибо. Это здорово быть здесь. Я из Австралии, Мелбурна. Очень красивый город, поэтов и художников и музыкантов. Мои друзья в Австралии и Рози помогли мне сделать маленькую книгу переводов моего стиха. Так, я буду читать два русско и один английско. Первый стих, перевод Евгении Тишкиной. Канье. Ты любишь шагала в мире синих копри. Облака полжи обрамляют твои внутренние дожди. Кошка твоя ходит по крышам серебра. Ты услышишь танцы в темноте шаголовской ночи. Слушай эти оды, пронзающие полушария голубизны. Они говорят с твоими глазами, следуй за мечтой твоих рук, ласкающих тысячи мил зимы. Ты сияешь посреди холода, холода. Моя рука твоя, мечта о потерянном цвете, замороженном во мраке. Извините.